спине Когда базарим, надеюсь, не на из на смазке нет Зеленого в наперсток, серые краски в небо Попрошу терпения, остального мне Бог вполне да. Люди настойчиво ищут тепла Тысячи планов, которых главного кот наплакал что тебе шепчет твой сердечный клапан Ищешь невинность, а скольких ты за нее облапал Пока сжимается кулак Кроме крепкой веры, я никаких не желаю вам. Ладно, давай, добрый вечер евген сатива банан дякую пацаны всем привет банан сатива Дякую за закрепы делаю ветер Андрюха, Героям героем слава, Педривелла, здорово Евген привет за 225 будешь открывать сейчас пофармим трошки кристаллы еще есть этот синхронность салам фара Мистер Али, привет. Валик, привет. Добрый вечер, Слава. Подожди, я поделился, блядь. Че, Она сейчас... Шпионира Голубира. Сейчас я проверю. Да, YouTube, ТикТок закинул. Все, отлично. Шпионира Голубира. Паскуда, привет. Мистер Али, привет. Валик. Харе Свистеть. Судья. Сатива. Ничипаренко. Привет, Артем. Все хорошо. Тебе спасибо. Там вроде как убрали, разве нет? Что убрали? Даш на стрима, спасибо, дядя Дима, привет, Владимир, здорово, Валик, Микола, дякую за подаруночки шпиониры. Надо вот здесь формануть, еще есть выходной день. Сейчас мы вот здесь добьем. Тут пак откроем и пойдем посмотрим за кристальчики еще. Браво, Як справа, дема. все доброе. Так, э, Банан, тебя мы запланировали, буст идет на вторник, на 30-е. Вортекс, неделя 28-е. Это завтра Вортекса. Таня, привет. Надо тебе Лусио? Конечно надо. Почему бы нет? Ач! Пак вроде за 22к убрали. Я думаю, что его убрали... Пацаны, кто за 22 тысячи не открывал пак, он у вас есть, либо его убрали с игры? А ну скажите. Убрали? Есть? Бля, пацаны, что вы кто открывал пак, у вас его нету, как и у меня. Кто не открывал, э, за кристаллы, за 22500, там где 110+. Плюс. Есть такие, кто не открывал? Напиши, я я не открывал, его нету в магазине. Я не открывал и не мая банан. Значит, его убрали. Значит, его убрали. Я не открывал и у меня нет, Слава пишет, убрали. Его на два дня добавили, прикинь. Там же паки обновили. Я не открывал, и он есть. А у Макса... Макс, ты, наверное, про другой думаешь. Ты, наверное, думаешь 22500 там, где не 110, а там 108 и 109. Там внимательнее. Я ведь открыв еще хочу. Ха -ха. Да, он был, блядь, там... В этот пак кто открыл, у всех выпало что-то. И они его сразу, блядь... И убрали. И Все, спасибо всем, кто тапает по экранчику, всем добрый вечер, подписывайтесь на новенький YouTube TikTok. Я Крони Кросс. Салют, Рони Кросс. Так, как-то незаметно, чешу сказать. Или на другие позиции э, был акцент, понял? Как дела, хорошо? Они пак со 100 пазлами убрали Вот так вот, блять В следующий четверг добавят, думаю Потратил 90к алмазов на паке, И максимум выбил 109 Вчера даже ночью открывали еще за FIFA Point и Вчера в 4 ночи Обновились паки Мы вчера и бус ночью, и паки открывали Вчера стрим был почти до 5 утра уже Он был бы и, и позже, если бы я дал сгоду Но я сказал, что отпустите меня Атлетика Мадрид проиграет, програ... э, Реал Мадрид 5-2. Я порвал футболку Реала. Атлетика Мадрид проиграет, Реал Мадрид 5-2. Богдан Смирнов, пожалуйста. Э -э... Пу, бля только стрим начали, а уже не разбериха. Кто кому проиграет? Что, блядь, э... Атлетика Мадрид програє. Реал Мадрид 5-2? Так Атлетика Мадрид проиграет, или Реал Мадрид проиграет? Ебать. Реал проиграл. А, Атлетика Мадрид перемагает Реал. Спасибо, блядь. Реал сегодня со Самбу словил? Спасибо, ёб тудей. Вот так можно было сразу написать. Так, Реал, слушай, Вортекса, блядь, я вижу, думаю, что Вортекса не видно, блядь. Понятно, нахуй, человек уже пошел пляшку доставать. У меня 15к геймов, что открывать? Паки. Я сегодня твик съел. Зачем я это читаю, блять? Так. Две палочки, я еще раз прочитал. Сука. Беда, беда. Приветствую, гашанчик, привет. Атлетика выиграл. Сейчас мы тоже за кристаллы что-то пооткрываем Сегодня торт ел. И сегодня конфеты с пташиным молоком ел. И кипаки открывать.

за 3107, например, ты так э, выпрашиваешь, чтобы я тебе конкретно сказал, какой пак открыть. Смотри, ты можешь открыть 107, там выпадет 113. Можешь все туда потратить деньги, и ничего тебе не выпадет. Игра так работает. Что за трек? Архангел Павел. Бля, я не помню, что за трек. Шазам включи, братик. За семь с половиной открывать? Открывай. Твоя любимая команда. Динамо Киев сегодняшний. Сегодняшняя Динамо Киев – это лучшая команда, которая в истории футбола вообще в мире. Она настолько сильная, что, она не с... что ее боятся самые, в скобках, сильные клубы мира. Они боятся играть с Динамо Киевом и даже с ним не играют. Уже какой сезон. Сейчас Динамо Киев – это самое сильное, что может быть. Раньше Динамо Киев при Лобановском – это то Динамо, с которым не боялись играть ни Барселона, ни Реал, ни Бавария спокойненько играли, приезжали в Киев, Динамо ездила на выходные в Европу. На сегодняшний день Динамо Киев сейчас добилась такого результата, такого уровня, что ни Лобановский, ни Шевченко, никто, они все курят в сторонке Сегодняшняя Динамо Киев это то Динамо Киев, которая побеждает всех, не играя с ними. Супер Динамо. Грилиш 111 выпал. Поздравляю. Выпал Алисон и этот же чан ПВШный. Это две карточки неплохие. Это топ мира. Это топ мира снизу. Ну, не знаю, как насчет снизу, сверху. Я знаю, что Динамо Киев настолько сильная команда, что просто люди боятся с ними играть. Ну. И пожалуйста, напишите в чате, что в Ютубе, что в ТикТоке можете написать и сказать ваше мнение. Ты закупался гравцами? Да, 38 и 16,5-17 тысяч миллионов. Напишите мне, что я не прав. Скажите мне последний раз, когда Динамо Киев играла с Реалом, с Барселоном. Тупо эти команды просто боятся. Ливерпуль с Англии не выезжает. Они слышат слово Динамо Киев. Они в Англии, сука, где Черчилль, называ... начинают Черчилля искать, чтобы он их спас. Понимаете? Просто боязнь. Просто руки трусятся у людей. Ноги трусятся. Единственное, где они согласны встретиться с Динамо Киев, это в Монако, в батальоне Суркиса. Вот там э, многие приезжают туда, Неймар приезжает, но это индивидуальные встречи, и они уже там играют. А что я, а что, а что, а что а это финал, да? Поехали. Так. Вроде бы счет был 7, что-то 7-3, блядь, или что. Да я выиграл и следующий матч, финальный, типа. Хорошо. Как тебе новые карты, Алисон? Как тебе новые карты, Эллисон? Нормальные, мне нравится, что... Шо... Новые карты Эллисон, что их несколько, и что можно из них выбрать ту, которая тебе подходит. То есть тебе, например, подходит 112, а ты ее видишь, ты ее берешь. Если тебе 112 не подходят, ты берешь вот эту другую карту Эллисона, 111,5, которую ты не видишь, потому что, так как у тебя несколько карт Эллисон, ты можешь всегда выбрать, мистер Али, именно ту карту Эллисон из всех карт Эллисон, которая тебе подходит. Хроники игры проходить, конечно, если ты только начал играть, конечно. Карпаты, Динамо, Киев 2-3. Ну вот видишь, единственные, кто сейчас сильный, это Карпаты, которые могут выкинуть вызов команде Зирок и Динамо Киеву. Не Карпаты сейчас на порядок выше, чем там Ливерпуль, Барса. То есть они могут себе позволить сыграть с Динамо, понимаешь, показать уровень игры, забить им два гола что не может себе позволить э, та же команда, там, Ньюкасл или м, любая другая, Манчестер Сити, например, они... Почему Манчестер Сити Зинченко продали? Потому что э, Зинченко имеет корни с Украины, хоть он и в, в Донецком шахтере, но они услышали, что он знает украинскую мову, и они его быстренько продали, потому что гадалка им сказала, что он на беду, и что Динамо Киев приедет в Манчестер и будет играть в Манчестер Сити. И они быстро его сбагрили и сказали, вот куда мы его отправляем, туда пускай Динамо и едет. И сейчас, будет, сейчас будет Зинченко перемещаться из команды в команду каждый месяц, чтобы не наклыкать беду на команду. Блять, что тут в финале? Такая команда какая-то сильная, чешу. Что происходит? Да ну ты что, шутишь? Фрагменти збирати чи тратити. Можеш збирати і тратити. Тратити. Тратата, тратата, Михаїл, Архангел татата. -та -та. тратить, тратить тратата. Витрачати немає слова в архіві. Є тратити тратата тата, Дай підляють ділані в сюди, дай сюди. тратити, ты, -ты. тратата. -ты -ты. Тра -ты -ты. Тра Здорово всем, привет, ребята. Я против Динамо играю, да. Так а что тут, в финале типа сильная команда, че шо? Или это я вот это сидел, рассказывал историю про Динамо Киев, хотел паки пооткрывать и все, сейчас быстро на бл... Так, скажи, что не так. Мой рэп не сборник метафора, количество прохаванов. Кто-то в карты проехал. А кто-то Я до утра. Да все нормально. Да нормально. А, а. Хорошо, что есть люди, кроме меня. Которые петляют дела и не времени, которых мне не нужно проверять как хорошо, что в этом мире есть люди, кроме меня. Хорошо, что есть люди, кроме меня, которые петляют дела и не времена, которых мне не нужно проверять. Как хорошо, что в этом мире есть люди, кроме меня. Хорошо, что есть люди, кроме меня, которые петляют дела и не времена. Которые... О, начинается <померять> этот смех, сука, блядь. Дол, привет. Спасибо. Хорошо. Так, 23 тысячи у меня есть кристаллов, но я, я должен обязательно победить. Я победю. Я хочу тут забрать 113 игрока. Я победю его. Я к Только что выиграл, не засчитали победу. У вас такое было? Что вы выигрываете в финале, а вам победу не засчитывают. Я только что выиграл. Они уже читерами сделали ботов. Я только что у них 4-0 выиграли, а она мне написала 3-0 я проиграл. В прямом эфире, это чистая правда. Можете в ютубе перемотать, стрим идет параллельно. Перематывайте с того момента, как мне показало 3-0 я проиграл. А если вы не заметите, как я забивал, просто поверьте мне. Просто знайте, что это было. Дай мяч сюда. Дай мяч сюда. И я устал. Дай мяч сюда. Ты отдай мяча. Ай! Бля, если я сейчас пропущу гол, я, я выйду с игры. Я пойду в мини-футбол играть. Давай, побежали. Кто там орёт? Серьезно, блядь? Так что тут все серьезно? Ого. Я прошу прощения, блядь. Сука, Джеки Чан, молодец. Я не согласен с такой игрой. Хороший день. Хороший день, когда я гол забил, молодень. Давай, Алиса, бежи сюда. Волосатая дура моя. Дай сюда. Хорошо. Что, блядь, за костюм такой разноцветный у вратаря? Я понял Я понял нихера Бью поворотом Вот тебе на Мяч улетает На кутовый А голкипер Нулевый Дай сюда пас, хорош Хорошо Еще дай Ай! Ай, ай. Як тобі 112 СЗ за очки Ліги? Я відповідаю тобі за очки Ліги лиги. <рес> <Де? Реорать>. <рес> <рес> Откуда такая форма? Года три назад видавали <рес> Проходиш мсек, то сю обучение і форму видали. Так, давай сюда. <свист> <свист> Добрый вечер, Калаш. Карпаты 3-3? Карпаты сравняли счет? Так Динамо не закончилось? Бля, Динамо не закончилось? Это онлайн? Динамо 3-3 сейчас? Танк, привет. А да мяч. Хорош. Собака мяча, да. <свист> <свист> как дела? Пока не выиграл, не родила. Дай мяч, отдай сюда. Дай пас. Дай доиграй дай момент. Дай момент доиграй, дай мразь. Добрый вечер, Вова, добрый вечер. Как дела у тебя, молодой ты вечер? Не гони, не гони, не гони, не гони. Ёп. Бля, меня этим Динамо Киевом, сука, отвлекают. Вы можете нахуй написать, блядь? Третью игру на 90 пропускают. Слава богу, Русик, привет. Меня этим Динамо Киевом отвлекаете. Пускай они уже проебут, забудьте про них. Да отстаньте от меня с этим Динамо Киев. Динамо Киев, Динамо Киев. Да я, блядь, сейчас вам сделаю Динамо Киев. Я вон делаю. Боты меня трахинбахер трахенбахер делают. Да ну не гони, ну ты такой разноцветный на воротах. Ты еще гонишь, блядь. НТВ, давай ты сделаешь ветерок. Пятьдесят восьмая минута, я сейчас проиграю. Я буду орать. Да не гони, блядь. Что ж обратно это такое? Вентилятор я поставил, чтобы не нагревал. Он сейчас даст туда пас. И нету офсайда? Есть офсайд, там флажок поднялся, блядь. Поднять паруса. Куда ты гатишь? Красную ему дай. Включи атаку. Алло, алло. Валерий, контрнаступ давай включай. Сейчас включит. Так, поехали. Забей. Да иди ты нахуй, блядь. Ты, сука, разноцветная хуета. Давай сюда. Серьезно, блядь, 70-я минута, я сейчас плакать буду, если я проебу. А сколько тут раз можно сыграть? Два раза в финал, бо я уже один раз проиграл. Это все уже, Габела, блядь. Я ваут просто выбиваю. Замброта просто и... О, блядь! Пожалуйста, не забегни, да, да, мяч. 75-я минута. Шпионера Голубира. Я не могу, блядь. Как, как эта игра мне нравится. Выби мяч. Подхват подхват, блядь, это не отдать. Хорошо, Бортес на воротах есть. Пошел. Еще, еще. Беги, родная. Вы не будете бегать? Бля, это пизда, я проебал. Да ну серьезно. Бля, да, да, я так куда играю. Бля, только не свистни. Ты шо, мразь, блядь? Давай со штрафного загатим. Пожалуйста. Жесть. Сука. Я что, проебал турнир выходного дня? Можно сыграть. Поехали. А сколько раз можно сыграть? Я уже два раза проебал. Десять раз надо сыграть, чтобы победить. Два раза? То я один раз вылетел, второй раз вылетел и типа э, три, три попытки дается. то Якщо... не не может быть, что богато. Серьезно? Что тут без лим? Якщо выходишь, то не поразку. Серьезно? Раньше зараховывала. За 500 самиков. Раньше вот это было 500 самиков и так далее. А вы сегодня с первого раза все выиграли? Бля, давно я так не ебался здесь. Забей. <соединяй> да не ори, блядь. хе <соединяй> хе а, бля. Ура.

Что-то тут нечисто, нечисто. Кто-то тут э, ноги не помыл. Как-то здесь нечисто, нечисто, нечисто. Мяч отдай. Сюда, давай. Бля, ебать, они страхуют друг друга. Вы чего, блядь? Бъебать он страхует сразу. Дай. Ай-яй-яй-яй-яй. яй Пама, добрый вечер. Я не знаю, почему у тебя не идет с первого раза нормально их катануть. Там уже я, бля, на кресле как-то развалился, сука. В горизонте, надо было вертикально сесть. Ну. Газ в пол. О, только пришло дело, пошли обрезки. Попал по голове. Все, пошла сюда. Да, мяч. Так. Прием, есть. Крайфенка. Пасек. Побежали? Нет? Нет, мы не бежим. Мы, сука, стоим на месте сегодня, блядь, хаваем. Надо мяч.

<связать> нет, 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 нет. Сегодня фифу не заходов. А зря что ты сегодня не заходов. Сегодня пару раз можно проебать в турнире выходного дня и выйти. Буду гол. Конечно. <связать> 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 ранние параметры, параметры. Ты, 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 дай сюды, дай сюды, пас на фланг, Алиса бежит, дальний удар, врата руками шевелит. Спасибо, Виктор Батькович. Привет, Виктор. Колян, буде ніч, буде ніч, буде день. Мы в одном матче нихуя не забьем, а во втором мы натрусим полкило. Давай сюда. эйч, эйч, эйч. Соненочка. Вы видели, у меня сон бегает на месте, топчется. Топ, топчуган, блядь. Будешь в наряде на топчении спать. Дай сюда, пас. Айаа. Шпионира, дякую за подарок. Павлин! Вращайте, барабан! <laughs> Бля, как я Кубович! Сектор приз, банкрот, черный ящик либо ключи от автомобиля. Не, как он говорил, деньги либо либо черный ящик. Он говорил 5000 карбованцев либо черный ящик, 10 тысяч карбованцев либо черный ящик. Буду тоже так делать. Пасик, пасик, давай сюда...